Война за землю. В Ивано-Франковске уже 4 года длится конфликт между местным застройщиком и жителями одного из районов города. Строительная компания через суд пытается отобрать землю, где расположен сквер, и возвести там многоэтажки. Подробнее наши корреспонденты. Этот земельный участок почти 2 гектара. В микрорайоне Пасечная Ивано-Франковский горсовет на 3 года отдал в аренду строительной фирме еще в 2010-м. За это время здесь выстроили 2 многоэтажки. Застройщик успел освоить только половину территории. Хотел строить дальше, но чиновники срок аренды не продлили. Ивано-Франковская міськрада платит земельные делянки за адресою вулиця Галицько-Витвицького, значить, вирішила залишити її в комунальній власності, оскільки ця земельна ділянка була вільною на даний час від забудови. На пустуючій території по просьбі місцевих жителів обустроїли сквер. Проведено обрукування, освітлення, лавочки, тренажери і, відповідно, використовується по цільовому призначенню. Но застройщик пошел в суд. Требует, чтобы ему либо продлили договор аренды, либо предложили новый участок. Вот у нас аренда за эти 1,8 гектара, это очень много грошей. Місто має відшкодувати ті затрати, які ми понесли. Я 3 роки звертаюся і публічно, в газетах. Мера, давайте підпишемо мирову угоду. Ну, якщо ви щось забираєте, треба щось дати. За 4 года судебных тяжб вынесено уже с десяток решений. Последнее – Ивано-Франковского областного хозяйственного суда. Там признали право застройщика на землю. Местные жители заявляют, уничтожить сквер не дадут. Это единственная зона отдыха. На выходных и по вечерам здесь не протолкнуться. Это просто жестоко людей замуровать в бетоне и не дать им якогось шансу для відпочинку. Ми будемо відстоювати будь-якими методами. В парку класно, дерева є. Тобто це все буде зрізувати, ну, мені в голові не вкладається, наприклад. Точку в этом деле пока ставить рано. Івано-Франковська мерія уже подала апеляцію на рішення хоссуда. Судебне засідання должно состояться уже в конце мая. Юлія Жешко, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франковськ.